Всем привет! В этом видео мы будем готовить арбузный салат. И сейчас мы будем его показывать, как это готовится. Мне будет помогать моя сестренка Элиса и наш кот. Он ходит под столом, так что он у нас будет мешать. Ладно, давайте же начнем. Так, конечно, нам понадобится арбуз. Вот такие две тарелочки, которые вы уже можете взять. Доска, ножик и ложка. Вот и все. Извиняюсь, у нас, пардон, у нас кошак полез в этот пакет. Сейчас мы его вот сюда пустим. Все. Так, сейчас я помою руки, из-за того, что я трогала кошака. Короче, она уже... Меня зовут Настя. Эй, сиди уже. Я сейчас быстро, я быстро. Вы не скачаетесь. Так, ладно, все. Ага. Так, ладно, хватит шуток, будем сейчас готовить. Ну что, давайте приступим. Так, Элиса, ты мне будешь подавать. Так, твой инструмент. Вот сюда встань. Твой инструмент. Вилка. Ой. Тарелка. Так, выкладываешь вот эти штуки вот сюда. Квадратики. Арбузы. Арбуз, да. Я буду это резать. Ага. Так смотрит внимательно, что мы там делаем. Лиз, давай я наломаю, ты просто будешь выкладывать. Нет, давай ты просто будешь мне помогать, а? Извините, что мы смеемся. Катаклизм. Так, ладно, иди поиграйся с катаклизмом. Я пока поготовлю чуть-чуть. Так, ладно, я немного... Все, хватит шуточек. Да, мы будем готовить. Да. Вот я, видите, вытаскиваю такие штуки. Так, Лиска, сейчас вы нам дайте маленький стаканчик и дай мне его. Будем туда выкладывать это. Сок давай. Нет, не сок. Ну, что тебе? Так, режем. Маленькую, Лиса. Небольшую. Ай, ладно, пойдет и такая. Так, сейчас ложим это все. Вальбус. Так, ладно, я продолжаю. Лиса, прекрати. Ладно. Что это делают сейчас? Кто? Они. Кто они? Их не звук. О, наш подружек. Пусть. Так, ладно, я режу. Они в резиночку играют. Не ори, блин. Ай, мазло. Смотри. На кошака смотри. Я закрыла дверь. Он залазит. Ну, пускай. Ой, извини. Нашего кошака зовут Барсик. Барсик. Который постоянно выпрашивает сжать, если кто-то на кухне. Заходи, Барсик. На задние лапы стал, пытался дверь открыть. Он маленький совсем, ему 4 месяца. Да. Ну, Он выглядит самый как здоровый. пушистый. Не, ну он выглядит как здоровый кот. Да. Лёгся, блин, в коридоре. Хочете, покажем? Не надо, мы в конце его покажем, когда будем уже это все жрать. И Да. пробовать. Да. Но арбуз вообще вкусный, но если у вас не вкусный арбуз, то вы можете добавить сахар, и это будет очень вкусно. Да. А если вообще не вкусный, тогда выбросите, а то отравились. Если он пропавший. Да-да. Так что лучше проверьте, свежий у вас арбуз или нет. Да-да, а то вы отравитесь. Ну, не отравитесь. Кстати, если вы хотите, я могу снять, как я делаю арбузное мороженое, то есть из мороженого, и там разные вкусняшки. О, давай. Договорились? Если так, что напишите в комментариях, хотите ли вы это или нет. Так что пока. Ой, блин, пока. Так ладно. что смотрите. Так что напишите мне. Да-да. Но я все-таки, наверное, сниму. Это же клево. Так, да, я еще немножко наломаю. А ты это все будешь есть. В камеру. Извините, я Элиса. Еще раз вам повторяю, потому что я люблю сладости. И моя подруга, и моя сестра Настя любит сладости. Всем пока. Я не очень люблю сладости, честно. И я тоже не очень, потому что будут зубки болеть. Советую вам не кушать сладкое. Может, не надо? Ты еще скажи, давайте идите к доктору, что вас чувствуете. Это у нас какое-то готовление, не готовление, а юмористический вечер. Точнее, у нас и так вечер. Мы с улицы пришли и... Мы
арбузов. Мы сейчас поссорились, потом опять помирились и готовим сейчас на камеру. И На сок выкладывает зачем-то. не пить его буду. Мы, в принципе, соком будем это все заливать. Ну, Точнее, водой. соком воды. Еще надо, советую вам, когда вы будете салатный арбуз, Салат из арбуза делать? Да, я вам советую сахара не добавлять, потому что сам арбуз сладкий. Ну, немножко можно добавить. Так, ладно, я сейчас помою доску. Лиса, развлекай и рассказывай, что надо ложить, это же не надо. Только надо арбуз ложить. Арбуз. Только порезать его. Без косточков. Или с косточками. Ну, можно с косточками, это без разницы. Так, Да. Можно одну так, ложку. я помыла доску. Сейчас я... Мой сок. Твой стал мой. Так, ладно. Сейчас я вот... так, давай вот это все вот туда бросай. Ага, сейчас. Или в рот ложи себе. Можно в рот. Так, ладно, сейчас. Сейчас сюда мы вот. будем... Дай ложку, блин, я сок буду переливать. Сейчас мы будем самое важное готовить. Да, Да? мы будем приправу делать Да. для нашего этого. Только косточки мне не нужны. Ну ладно, немного косточек не помешает. Это полезно. Ну, косточки вообще-то нельзя кушать, потому что живот вас заболит, и вы попадете в больницу. Я ела косточки. Что, реально? Реально. А я что ж тогда ем? Извините. Не, ну косточки вообще нельзя, по идее, есть. Ну, они такие кислые, невкусные. Я попробую их, потом выкину. А где открою дверь, а? Так, ладно. Сейчас я буду вылавливать наши косточки, которые случайно попали. Она пошла кошака отлавливать. Ладно. Я тут, со своей сестрой Настей. Слушай, может, хватит уже говорить в камеру, что я твоя сестра? Я буду чувствовать себя нелепо. Так, ладно, оставь арбуз. Вот, готовая приправа. Это арбузный сок. Я его заправлю, готов потом. Короче, я лучше сейчас заправлю. Будет вкусно. Типа, такая. Сейчас я покажу вам, что у нас тут происходит, потому что оттуда не очень видно, что... тут не смей! Не смей ложить соль. Брысь. Если нельзя, будет солено. Сейчас я вам покажу. Давай. Так вот сейчас у нас все это происходит, смотрите. Блин, уже 7 минут, прикиньте, мы говорим. Вот наша вкусняшка. Это вот диска. Ладно, короче, мы сейчас будем заканчивать, и это все на камеру снимать. Все, давайте пока, а то нам уже не хотим это есть. Короче, любите котиков, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и ждите новых видео. Пока! Пока! Ой. Давай, пока. Пока.